Что бы ты пожелал? Я желаю, чтобы мы умерли. Почему? Я хочу умереть. Потому что у нас нет ни еды и воды. Мне надоело жить в этой войне. Как тебя зовут? Васим, Сколько тебе лет? я учусь во 2 классе, Для чего ты сюда пришел сегодня? чтобы принести еду домой. Ты сумел найти чего-либо? Нет,